На самом деле, проснулись сегодня вообще заболевшие безумно. Я вообще, типа, себя очень плохо чувствую, у меня болит горло, у мамы то же самое. Бусинка у нас всю ночь не спала, потому что у нее там были сопли. Ну, в общем, то, что мы погуляли на Саграда Фамилия под дождем и вчера попали пару раз под дождь, сыграла свою роль. Но мы не отчаиваемся, что бы нам отчаиваться. Мы делаем яркий макияж, чтобы не выглядеть больными. И идем гулять, эксплорить, смотреть здешние места, какие-то достопримечательности и наслаждаться этим днем. Так что беру вас с собой, как обычно. Ставьте лайкосики, смотрите видео дальше, обязательно подписывайтесь на каналчик, потому что каналчик у нас добрый, хороший, позитивный. Все, смотрим видео дальше.